Уважаемые пассажиры, для открытия двери вашего вагона вам следует после полной остановки поезда нажать на кнопку, обозначенную подсветкой зеленого цвета. Мы прибываем на станцию Мамайка. We are arriving at Mamaika. Ямайка или Мамайка? Mamaika. Это не море, это океан. И я немного от этого пьян. Станция Мамайка. Следующая остановка Сочи. Station Mamaika. The next stop will be Sochi. Посадка окончена. Поезд Пляж Куба. Это в честь одной из североамериканских стран. Это все Кубань. И ты тут не еблань. Да, наверх, потом направо. Давай скину тебе. Сейчас скину тебе. Подожди, увидишь. Просто Алло. Доброе утро, турфирма Тартуга представлена. Сначала у нас будет парк Ривьера. Погуляем по парку, узнаем о парке, о городе, о растениях. Дальше 5-7 минут в автобусе, и мы уже в морпорту. Выходим, гуляем, все рассказываем. Потом весь центр Сочи. Зимний, фестивальный, улица Орджоникидзе, курортный проспект, Мацеста. На Мацесте дача Сталина. Дача Сталина вход на... пассажир машинист. Оформить заявку на оказание помощи маломобильным пассажирам. Arriving at Sochi. В Сочи стоит квартира однокомнатная 500 миллионов рублей. Прикинь.
500 миллионов рублей. Откуда у вас деньги у людей покупать за 500 квартиры за 500 миллионов рублей? Сейчас в Сочи выехали, скоро обед, потом электрический меня. Ну, дети-то вышли, дети уже вышли. Настя с мелким вышла ровно встретила. Я дальше поехала. Благо, да, благо электричка идет до Английского парка.